до 9 лет. Значит, я просто на этом как бы, примере хотел ну, немножко подробнее рассказать о том, что а, пригрузившись ну, поглубже, скажем так, а, если не сказать, что полностью а, в календарь подготовки 2015 -го года, в календаре 2014 -го года я нашел кучу нестыковок. И откровенно говоря, значит, все эти нестыковки достаточно серьезные. И в основном они относятся листы, именно к турниру до 9 лет. Значит, нестыковка э -э, первая, мы сейчас говорим про 2014 год, сразу хочу сказать, значит, что-то сейчас отправлять, честно говоря, э -э, просто нет времени, да и, наверное, смысла. Вот. Значит, э -э, но с 2015 года, естественно, как говорят, надо жить по правилам. Значит, еще раз, нестыковка первая. Значит, э -э, сроки проведения. Сроки проведения опять-таки стоит жестко 1 ноября, 15 декабря. В эти сроки, насколько мне известно, только, по-моему, в двух федеральных округах, в Дальневосточном и в Южном, по-моему, или у вас нет, или есть, них есть? Правильно. есть них, да. Ну, правильно, я не ошибся, только в двух федеральных округах проходят эти соревнования. Но, Артем, не смотрите на меня так, это Москва-Петербург, вам проще в этом плане. Все остальные, как друга, бы, да, значит, ну, в основном это магия вот. Тоже ЦПО, тоже ППО, по-моему. Вот, -то, Разумно, но неправильно. Ну, проводить в ноябре, а, когда все, они скажем, я, с вами, я с вами полностью согласен. Более того, даже там некоторое время назад с этими руками и ногами, что называется, голосовал именно за это, там действительно в ноябре ребенок играет. Что? Но, но здесь это как раз на как бы, вот, решение э, комиссии значит, поменять, вынести группу 9, как говорится, за столки, и поставить им сроки и бар, кстати, понимают, что две минуты работы. Но важно понимать, что, например, почему там юг и Дальний Восток вместе играют. Но вот Дальний Восток конкретно могу сказать. Я разговаривал с людьми, там, с Сансанцией, с Максимовым, Ответ очень простой, и самое главное, ну, как не требующий дополнительных вопросов. Но это во второй раз людей просто не соберем. Просто не соберем для того, чтобы провести турнир до дети. Поэтому здесь получается, видите, ну, некий такой замкнутый круг. Но это вам тут суждение. Решение